На море, на океане, на острове, на буяне стояла небольшая ветхая избушка. В той избушке жили старик да старуха. Жили они в великой бедности. Старик сделал сеть и стал ходить на море, ловить рыбу. Тем только и добывал себе на дневное пропитание. Раз как-то закинул старик свою сеть, начал тянуть, и показалось ему так тяжело, как доселе его никогда не бывало. Еле-еле вытянул. Смотрит, а сеть пуста. Всего-навсего одна рыбка попалась. Зато рыбка не простая, а золотая. Возмолилась ему рыбка человечьим голосом: «Бери меня, старичок, пусти лучше в синее море, я тебе сама пригожусь. Что пожелаешь, то и сделаю». Старик подумал и говорит: «Мне ничего от тебя не надо, ступай гуляй в море». Бросил золотую рыбку в воду и воротился домой. Спрашивает его старуха: много ли поймал старик? Да всего-навсего одну золотую рыбку, и ту бросил в море. Крепко она возмолилась: «Отпусти, говорю, в синее море, я тебе в пригоду стану. Что пожелаешь, все сделаю». Пожалел я рыбку, не взял я с нее выкупа, даром на волю пустил. Ах ты, старый черт, попалось тебе в руки большое счастье, а ты владеть не сумел. Злилась старуха, ругает старика, с утра до вечера не дает ему покоя. Хоть бы хлеба у нее выпросил, но скоро сухой корки не будет. Что жрать останешь? Не выдержал старик, пошел в золотую рыбку за хлеб. Шел на море и крикнул громким голосом: «Рыбка, рыбка, встань в море хвостом, ко мне головой». Рыбка приплыла к берегу. «Что тебе надо, старик?» Старуха осерчала, за хлебом прислала. «Ступай домой, будет вот хлеб, хлеба вдоволь». Воротился старик. «Ну что, старуха, есть хлеб? Хлеба-то вдоволь, да вот беда. Рыбка раскололась, не в чем бельем мыть. Ступай к золотой рыбке, попроси, чтоб новая дала».